Калмычки. Прощай, любезная калмычка, чуть-чуть. На зло моих затей меня похвальная привычка Не увлекла среди степей вслед за кибиткою твоей. Твои глаза, конечно, узкие и плосок нос, и лоб широк. Ты не лепечешь по-французски, ты шелком не сжимаешь ног по-английски пред самоваром узором хлеба не крошишь. Не восхищайся сенмаром, Энмаром, слегка Шекспира не ценишь, Не погружайся в мечтания, когда нет мысли в голове, Не распеваешь мадвоны, голоб не прыгаешь в собрание. Что нужды? Ровно полчаса. Пока коней мне запрягали, Мне ум и сердце занимали, Твой взор и дикая краса, друзья, не все ли одно и то же забыть праздною душой В блестящей зале, в модной ложе или в кибитке кочевой.